Да. А ну, ниже 5 Сейчас подожди. Вася, чтобы все, что ты задумал, сбылось. Кто это тут не комментирует. не комментирует? Это что за женщина? Я не знаю, это Надя на аккаунт, наверное, не знаю. Наверное, что Надин. А я говорил, что она влюблена у меня. А я говорил, что она хочет Надя нет моего, моего кувалдыка? Я не знаю. А я говорил и и обратите внимание, не один комментарий, а два и не одновременно, а с, с каким-то от, отрезком времени. Это Надя, да, еще. Получается, пересматривала ролик по два раза. Он нашел. Фапала на меня или что, не понял. Ну откуда я знаю, Вася, как раз, что человек не может посмотреть. Команда, у нас перчатка. У нас перчатка. Разрыв небольшой. Там на первом месте на А наш можно посмотреть. Надо выиграть, надо выиграть. Сейчас принципиально надо выиграть Надьку. Представляете, она опять пришла. Да чуть-чуть, ну чуть-чуть mm -hmm. надо. Лелио Галисик Фиби, Джохан, Воу, Юля и Несса Натали. Давайте Лас Баттл с белом, пойдем дальше еще посмотрим, что там есть. Алло. Ты где не проспал? А, я понял. Я понял. Ну, добро, я в эфире. Да. А, вот Дениска зашел. Вот Дениска зашел. Дениска, Дениска. Ну, ба бабка, знаешь, вот там... Это то, то же самое. Послушай, ты не приведай. Я, я профессиональный вот. боксер. у вот. тебя не боксера, а на ринг. Сидит, жрет большую миску пельменей, там что-то все руками вот так жрет, и у нее тоже набирает по 10, по 20 миллионов. Понятное ринг, дело. Тебя... Ну, что, я тебя не об этом ну. я говорю. И что, просмотры показывают профессионализм? Нет, не просмотры показывают профит. Нет. Ну а ну, ты же сказал, что набирает твои видео. Просмотры, нет, ну ты так сказал, он. что я дурню снимаю, за которые... Ира, спасибо огромное. Ну потому что ты говоришь, говорю, покажи, покажи ты от себя. Вася, ну зачем тебе какая-то. Как что ты можешь дать оценку, если у тебя нет роликов, чтобы хотя бы э, показать пример какой-то, понимаешь? Вася, а дать оценку как? можно не имея роликов. Зачем? Я ну, могу слушай, дать Бесопов, Посмотри, я могу Ты дать актеру, который сыграл в фильме. Это не значит, что я должен в этом фильме сыграть и показать ему, как надо. Я имею образование, я имею опыт, я имею работу, я имею навыки. Я все это умею делать. Пожалуйста, на сцену приходи, смотри, как я работаю. Причем тут ролики? Я не снимаю такие с... ролики. Постановочные с... ролики дурацкие, я не снимаю. Послушай, э, у тебя есть постановочные? Нету никаких постановочных. Есть. У меня с юмором каким-то или чем-то, ну так и же постановка. У меня вот родилось, снял, не родилось, не снял. Еду за рулем, снял, поржал, все. У меня такого не чтобы я думал, что мне снять, сейчас подготовиться, костюм одеть какой-то. Но мне тоже такого так, нет, я -то отношусь там. тогда как к самодеятельности. Это можно делать только на сцене. Я не буду свою профессию опускать до уровня ТикТока и играть в ТикТоке. Не буду, понимаешь, это моя профессия. Это, это, я по-другому к этому отношусь. А вот ты сравняйся на Кабину, на, на других вот людей, Белоутов. Ты захочешь увидеть, как надо. Не. Вот то, что мне понравилось, вот то, как у Кабины с Вот я просто отвечу. <связывая> скинь, э, скинь, скинь, скиньте мне это видео, какое там, я посмотрю сейчас. Ну, скиньте там любое из видео кабины жены с мужем, там, или где Женя один, допустим, скиньте ему сейчас, я ним буду сейчас этим заниматься. Они же да не он так говорит, Он так говорит, что Вы у него что, это такая профессия, профессия. ну, такая профессия. Скинь. Пусть не там на 100% там сыграно, ну, классно. <связывая> вот можно посмотреть, <связывая> даже поржать, понимаешь? С твоих роликов, с ролика Вити Парижа с роликов Алки, с роликов Кобылицы, понимаешь, да, трешняк, что жрет свинья, засралась говном, соя, сыт, трусы, это наберет просмотр, это ничего подобного к актерскому деятельности не имеет, понимаешь, или даже не к самодеятельности не имеет никакого отношения, понимаешь? Скиньте мне кто-то ролик. Найдите бы. Что я могу ответить? мне, мне интересно, что он ну, Только, ну, ну ты вроде. бездарно делаешь, ну бездарно, понимаешь? Тут обижаться не машу, но ты имеешь право это делать, никто тебе да, не послушай, запрещает, мне, естественно, и ты не, имеешь не право плевать, это делать. Не У тебя есть свои зрители, которые, говоришь, ну, которые, будут хавать и говорить, ой, это супер, это классно, Подожди, я на, на, смеху, блядь, подожди, а я на, смотрю, на, что на, я на, вот, вот этой тут, странице, прядь, на вот этой странице, да, вот на вот этой. Ну вот нажми вот то последнее. Вот первое самое. Хотя бы посмотри, вот как люди снимают. Послушайте ее внимательно. Ну, так, на эту, сука, уловку, Подожди, сейчас. Какая ситуация? Выхожу я, блядь, из Не, Нет, не наверное, не я это, не это не предыдущая не вас. Не Нет. Когда вот. пришел первый раз на групповые занятия? Во, во, во. Вот. Мы сегодня с вами молочные. Покажи людям. Покажи людям. Мы открыли свои крылья. И мы начинаем делать молочную лужицу под собой. Крутим, крутим, крутим своим ремеслом. Крутим. Ну хотя бы такую. Свою, Там нет жены. Дун ну И жены нету, с женой рядом под ноги ролик. Теперь ее взбиваем. Смотрите, как я делаю. У нас небольшой акцент тазиком вперед. Сбиваем пенку. Раз, два, три, четыре, очень смешно. Мы сегодня Очень. с вами молочная свеча. Ну хотя бы что-то, понимаешь? Хотя бы что-то. Взято другое видео. Он стоит просто там. И в конце просто, типа, ну, как, там, попердел и посрал. Ну, вот. покажи людям, ну, другое откроешь. Актерская игра сыграна на 10-10, блядь, браво. Это оценил профессионализм кабины, браво. Это нормально, это хотя бы, да. Хотя бы да у тебя плохо. ни вкуса, ни пениса, блядь. Ой, блядь, Вася, мы на и то, и другое Сука. Ничего для него не стоит, он вообще ничего не может сделать. Таких, таким людям деньги не идут, к сожалению или к счастью Кто-то поставит перчатку, ребята, на x2? Кто-то напишет, у кого-то есть перчатка или нет? А нас есть? Надо по 55 раз за эфир спрашивать, кто будет ставить. Шу. Понятно. Есть перчатка, спасибо, Алия, спасибо большое. У нас X2 Посмотрите, X5. Кто кто написал, кто ставит перчатку, мне сразу две. Всегда нужно спасибо. писать всегда, помните, всегда После нужно Тлана, писать, спасибо кто огромное. ставит перчатку. И юзер, кто юзер. написал первый, тот спасибо. и ставит перчатку. Если я вот отхожу или не говорю, всегда надо писать. Лили писала первая. Ну вот Ксюшке надо было не кидать, Ксюшечка. А с... Ксюш. Черный, спасибо. Команда, все вместе, вместе. Котик не вместе, успел, вместе. спасибо. Площадка стоит. Спасибо, черный, перчатка спасибо. Площадка стоит, 25 секунд, еще одна. Давайте, чтобы перчатка не сгорела. Алекса. Алекса, play Apple Music. Голубка и Дмитрий. Алекса. Volume ту. И что тебе, Дима? Тебе какая собачья А как ты начитаешь чат? А как ты видишь? Ксюха, А ты слушаешь? А ты в наушниках? На да. Ребята у кого-то есть перчатка на 30-й секунде? Вася секунду? надо очки срочно, почему? Я не пил, я не курил. Вася красавчик. Так а что ты тут пишешь? Вася тебя не видит, Вася туда напишет. Ну ты передашь, на... Вася на той стороне, на тасоку. На тасоку. Туда. Нажмите на Васю, там его аватарочка появится. Поставьте перчатку, ребята, у кого есть. И напишите это Вася. У нас перчатка, перчатка галиня. На все вместе, на перчу. все вместе, на все вместе, все вместе, все вместе. 10 секунд. 10 секунд стоит перчатка. Надя. Перчатка, спасибо, перчатка стоит. Ксюшка. Лилечек. Спасибо Надя. Спасибо Надея. Вот кобылы не потапали. Люди поддерживали, тратили деньги. О, а кобылы нет, сидели. Ольчика сидели кобылы ой, и поставили даже лайки. Спасибо всем кобылы. Огромное. Кобылы. Спасибо вам и вам того же в жизни. А тем, кто поддержал, ребятки, спасибо огромное всем. Черные. Спасибо. Светлана. Спасибо Надя. Спасибо. Мам того же Кабучи. Слышишь, а переключи камеру, покажи мне вот этот город. Боже, так седа ужас. Ну туман, видишь? Угу. Прости, я в душе была, не чисташь. А где твой Коля? А твой Коля где? У меня нет Коли. Коля в Киеве живет. Вася, я кину две перчи на X и в конце. Лилечка, все. Лиля ставит перчатку на X и в конце. Лиля, я все. Монежка.